Спасибо за очень, в кавычках, полезный комментарий. Человек все-таки смог победить гранту, а вернее шаровую с рычагом. Рычаг он все-таки спилил старый. Вот он. Спилил, новый на разборке взял за 500 рублей, что ли. Сайлентблок перепрессовал. Причем на старом рычаге, даже после снятия, пробовали кувалдой и различными другими способами шаровые остатки выбить ради интереса. Ни в какую не дается. Говорили, просто сними кувалдой там и все такое, на раз-два вылезет, вообще нифига. В итоге через неделю всего лишь смог он это сделать. Пока он с этим возился, я вот уже новый порог ему примеряю. Вот, а это только еще левая сторона, еще правая.